Саша, это миф или правда, что белые стены быстро пачкаются? Это точно миф. Если выбрать моющиеся краски, пачкаться стены не будут. Василий, это миф или правда? Пластиковые окна нельзя менять зимой, пена замерзнет. Это миф. При соблюдении технологий окна можно менять и в минус 20, и в минус 30. Можно сразу клеить обои на этапе причастовой отделки? Однозначно сказать нельзя. Нужно произвести экспертизу. Обращайтесь к Иванычу, мы все сделаем.